Итак, начинается обзор. Мы на искусственном водопаде Абхазии. Людмила, ваше впечатление? Вы знаете, как это стоит, будоражит сознание этот фонтан. Здесь сначала мини-пини фонтанчик, видите, такой водопадик маленький. Здесь идет у нас разгон, а дальше смотрим направо. И там уже водопад водопадище. Присаживайтесь, Людмила. Итак, пойдем дальше. Туристы, туристы, туристы. Самая короткая экскурсия Что, меня Абхазии. во время видео? Конечно. Это что, так можно? Конечно. Куда встань?